Консоль стоит 22 тысячи пока. Рундук тоже 22 тысячи рублей. Мы докупаем машинку газреверс, она стоит 16 тысяч рублей. Штуртрос, рулевой трос. Докупаем редуктор. Нужны троса газреверс. Они стоят пара 5500, около того. Сам штурвал. Штурвал опционально, там на выбор. Комплект установки дистанции. То есть мотор нужно переделать под дистанцию. Просто так к нему троса не завести, они должны на чем-то держаться. Нужна тяга рулевая, которая тянет, толкает мотор.